fan of puppeteers, but I have a nagging fear someone else is pulling out the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit idly, no, I can't move at all. I curse the name, the one behind it all. Кому теперь все эти песни? Кому в объятиях умирать и засыпать так сложно вместе, и очень жаль его терять. Кого же я ищу по свету? Кого все ждут там на мосту? В лучах оранжевого цвета вопрос зачем, но почему? Просыпаюсь, где рассвет. Тебе красиво